А это второй день ремонта в коридоре за 7 дней. И тут мы опять сдираем обои, да, вот какая херня какая-то выпала. Так, дальше опять сдираем обои. Получили по лицу куском обоев. Здесь необходимо было выкрутить полки с шкафа-купе. Вот это вот застряло и вызвало бешенство. Но пинок ногой вразумил эту сраную полку. Далее внутришкафные работы. Да, вот таким образом влазим и пытаемся выдрать вот эти вот обои из шкафа. Даже не представляю, как там придется там внутри шпаклевать и шлифовать стены. Ну и по традиции обзор промежуточки. Но ты подпишись, чтобы не пропустить следующую серию.